Здравствуйте, товарищи! Сегодня будем заниматься ремонтом вот такого ноутбука. В нем причина следующая. Очень сильно шумит вентилятор, особенно при включении. Сейчас давайте посмотрим. Ну вот это еще, скажем так, звук более-менее. Бывает очень сильный свист. Непонятно что. Ну то есть получается вентилятор или сдыхает, или уже на грани. То есть хотелось бы, конечно, его починить, может быть, смазать. Это ноутбук мой личный. Также будет меняться здесь SSD планочка. Надеюсь, будет вам интересно вообще, как он разбирается. И какой там доступ ко всему остальному. Что это за ноутбук? Давайте он сейчас загрузится. Вернее, я поставлю, может быть, как-то удобнее телефон. И посмотрим. Так, я его возьму боком, поставлю. Сейчас вам покажу, что здесь. Вот, слышите? Да, модель я вам не покажу. Модель HP 15. Я тут даже слепой. Ну вот, видите, как он работает. Перевернул уже. И все, сейчас я его прочитаю модель. Возьму увеличитель 15 CW 231 UR модель. Ну вот, перевернул обратно, заработал вроде нормально, но он иногда в обратном и в нормальном положении также шумит. Поэтому вот такой ремонтик предстоит. Попытка как минимум. Ну, в общем, поехали. Сейчас я паузу сделаю, включу его, данные посохраняю, потому что мне SSD, как я говорил, буду менять. Готовлю данные для переноса и подключимся. Ну что, давайте разбирать. Данные я сохранил. Не знаю, здесь вот не хватает мне пока для видео места, чтобы весь стол хорошо освещать. Так. Насколько я помню, я уже снимал по этому видео. Где-то здесь в ножке скрыты болты. Вот. Видите? Так, моя любимая плоская, не это самая не крестовая отверточка. А вот я отклею. Хорошо отклеилась. Так. А что, они только в одном месте? Я уже что-то... Или не всюду спрятаны? Здесь с обратной стороны один. Здесь два, здесь один. Так. Все одинаковые. Так, здесь нету. Ну, это у меня отклеившись. Я ее потом приклею. Здесь тоже нету. Хотя по дырочку вот что-то тут как бы планировалось. Так, здесь похоже вот винтики. Ну все. Наверное, вот нужно открутить.
Честно, не помню, как я разбирал. От чего я разбирал? Я не помню тоже. Или я недоразобрал. Да, вам не видно, что я делаю, но откручиваю винтики, которые здесь. Так, это, конечно, место рабочего. Вроде стол большой, но вот такого мало. Так, сейчас надо чем-то подковырнуться. А чем подковырнуть, у меня где-то были специальные эти штучки. Так, где мои толстые пластиковые? Вот они. Вот такие вот, наверное, подойдут от телефона. А вам чуть-чуть видно? Я уже не помню. Этого достаточно или это спереди что-то надо открывать? И есть у меня, это только что брал тоненькие такие телефоны. Может быть, это попробовать? Да, вроде как подалось. Вот, пошло дело. Были еще у меня где-то как медиатор такие. Ну, вот, думаю, справился и такой штучкой. Ну вот. Вентилятор. Так, любые О, даже, по-моему, как подстуты или они такие должны быть. Ну, аккумулятор еще пока держит. Ну, то есть батарея. Так, первым делом надо, ну да, надо ее отключить. Ее, наверное, чтобы отключить, надо открутить. В любых манипуляциях, которые делаете с ноутбуком, желательно аккумулятор отключать, даже если вы не планируете никуда там залазить. Так. А вот, да. Если даже не планируете залазить, мало ли болтик какой упал или что-то еще. А, вспомнил, что я лазил. Вот, оперативку добавлял. Все. Ну да, вздутый, реально он, не знаю, видно или нет, он вздутый весь. Мне кажется, такой не должен быть. Надо посмотреть модели, может быть, заранее заказать замену. Так, вентилятор. Не хотелось бы, конечно, всю термопасту снимать, вот это вот что-то вот продувать, может быть, так пылесосиком пройдусь с пыли. Ну вот вентилятор-то мы отключим. Так, извините, что я не знаю, как это все снимается. Разъемчики фиксированы или что. Сейчас, если сломаю, что
Наверное, сначала откручу. Разбирай свое. Здесь уже надо хорошую отверточку. Вот эта вот отверточка куплена где-то в магазине в советское время. Очень мне нравится. Она уже подломана. Но еще есть у меня одна. Где-то тоже любимые. Вот любимая такая крестовая. Если она сейчас не пойдет, тогда уже буду доставать набор. Так, здесь аналогичные, как и аккумуляторы. Так что болты, так что ничего страшного, если я их, в принципе, в одну кучу положу. Ну, пока ложу отдельно, пока место есть. Вентилятор будет обидно, если его придется заказывать. Что тут по разъему? Да, просто вытянулся. Ноутбуки я вообще не ремонтирую. То есть вообще пока что ремонтирую все для себя, поэтому опыта особого нету. Не знаю, подобные обслуживаются или нет. Ну, может быть, есть смысл где-то попробовать что-то разобрать и смазать, или как-то. Да, не видно, чтобы здесь пластик где-то какой-то открывался. Здесь тоже все, ну, на заклепочках. Может быть, где-то дырочку надо какую-то делать, как я видел. И смазывают. Я, наверное, даже, может быть, во, нашел. Смотрите, пленочка. В ней пустота. Эту пленку, значит, надо снять и посмотреть, что там под ней. Еще раз снять вообще данные. Не вижу я шильдик. Вот. Надеюсь, все видно будет мне потом. Потом, когда все спорчу, буду знать, что заказывать. Ну, в любом случае, если уже даже получится смазать и все будет работать, надо. Я всегда на запас все покупаю. То есть, тем более, это мое, это не для ремонтов, не для кого-то. Вот оно. Счастье подвалило. Вот оно. Можно теперь туда чего-то и капнуть. Так, с этим чуть позже. SSD.
Сейчас найду, что у меня было куплено. Да нет, не найду. У меня где-то тут все на столе, но на столе образовался бардак. А не, вот. У меня вот такой. Так, 1 терабайт. Фирма ни о чем мне не говорит. Вот здесь стоит на 512. Я увеличить всегда уже давно хотел, а 512 я поставлю свой стационарник. Там, походу, у меня проблема с SSD обычным. Так, стоял вот такой. Я не знаю, они взаимозаменяемые или нет. Сейчас сам изучу. Чем-нибудь отличаются, не отличаются. Разве, смотрите, вот здесь разрез, здесь нету. Здесь 3, здесь 4. Может, они и несовместимы. Если честно, ну, вообще с SSD-шками этими первый раз сталкиваюсь. В принципе, почитаю, в общем, в интернете, и будет принято решение. Так, делаю паузу, ищу, чем мне тут смазывать. Вроде у меня была силиконовая смазка или графитовая. В общем, посмотрим. В общем, ребята, вот у меня такая есть силиконовая смазка, купленная у китайцев, еще ни разу не использовалась. Будем смотреть, смазывать. Так, конечно, как ее туда затолкать? Как-то же, наверное, можно ужать. Может, ну, разобраться я его все равно не разберу. Пробовал. Может быть, даже, может быть, я думаю, можно и сбоку. Это у нас смазка, что она не должна вроде бы как повредить. В общем, посмотрим, что у меня получится. Сразу заклею и долго играться не буду с ним. Так, что у нас там продувать есть что-то? Да нет, в принципе, внутри все чисто. Здесь небольшой комочек был грязи. Так что давайте, наверное, соберем. И если ничего не поможет, даже если поможет, новый вентилятор нужно заказывать. Кулер, точнее. Ну, вообще, кому как удобней. Для меня это вентилятор. А иногда и кулер. Я же другой отверточкой крутил здесь. Так, сначала наживем. Да, что будет делать? Вот в таких случаях, смотрите, аккумулятор отключается, потому что микропаечка, мало ли, где-то питание есть, болтик взял да закоротил. Кстати, у меня здесь походу какой-то двойной
кулер можно ставить. Предусмотрено. Ради интереса буду искать в интернете. Посмотрю, что можно устанавливать. Так, здесь сделано. В общем, насчет этого. Почитал в интернете. То есть, я говорю, вообще первый раз сталкиваюсь. Это, получается, сейчас подсказочку возьму. SSD NVMe портом, а это SATA. То есть я не знаю, здесь вот на компьютере там SATA потянет или нет. То есть в ноутбуке разница ли есть в этом чем-то. Если нет, то в любом случае я обратно тут SSD-шник ставить не буду, потому что он мне нужен, как я говорил, на другом компьютере. Буду заказывать. Ну, в общем, давайте попробуем. То есть влазит он в любом случае. А что-то расфокусировочка у меня пошла. С вами заодно вместе мы узнаем, подойдет он или не подойдет. Да, блин, мне вот лучше бы присесть. Я вот почему-то все смотрю, чтобы камера хорошо показывала, телефон вернее. Поэтому стою над ним. Да и звук у меня тут жаловались, что слабоват. Когда-нибудь приобрету камеру для съемок. Или какую-нибудь адаптирую веб-камеру хорошую. Опять же, приобретать придется, блин, все-таки присяду. То я так никогда не попаду. Да что? Вот покупал я этот SSD, да? Не понимая, что я покупаю. Взял самый, наверное, дешевый и приобрел. Оказывается, есть разные интерфейсы. И вот пойдет у меня на этот или нет. Я опять же не знаю. Пока не соберу. И буду знать. Да, но батарея, она жесткая, но пухлая. Так. Здесь все хорошо, здесь все хорошо. Поэтому вообще без понятия. Сейчас соберем аккумулятор. И посмотрим. Он, кстати, пустой. SSD-шник. Я поэтому, ну, то есть не знаю, он что запустится, не запустится, покажет, не покажет. Должен быть пустой. Так. Оперативки у меня здесь по 8 гигов. Две планки. Одну я докупал. Одна была на 8. Процессор, по-моему... Ой, не сюда. Ушко есть, а подключение вот здесь. Покупал я... Что я хотел сказать? А с AMD процессором. Я что-то на них подсел. И дешевле, и параметры есть хорошие. Единственное, что вроде бы
Единственное, что греются, говорят они сильно. Так, здесь у меня вот тоже по ходу. Так, видно вам, да? Для обычного SSD-шника. Интересно. Все какой-то, наверное... Вот даже, кстати, есть для подключения. Только нужен это, шлейф. То есть можно даже, кстати, и попробовать. Если этот не пойдет, купить сюда шлейф и SSD-шник обычный. Может и покатит. Так, прежде чем запускать, может быть, вам немножко интересно будет посмотреть обозначения, какие здесь установлены. Ну, аккумулятор, наверное, показывал вам. Давай здесь как-то повернуть. Вот. Мало ли, надо будет что-то такое заказывать, покупать, у вас будет внешний вид. Так, ну что, можно переворачивать. Я думаю, даже нижнюю крышечку закрывать мы не будем. Аккуратненько поставим. Попробуем запустить. Или еще, конечно ж... О, чего тут? По системой проблемка. А, надо ж, наверное, это... BIOS зайти как-то, да, чтобы понять, как у меня здесь заходит BIOS. Я уже не помню. О, меню выбрал Escape. Так, вот меню F9. О, есть. Есть. Это хорошо. 1 терабайт. Windows Bot Manager написано. UF U U и E. То есть, блин, как это система? Сейчас я вам покажу. Просто я не знаю, как оно. Так, где мы тут? Сниму я, наверное, просто... Ой, штатив этот. Сниму я телефон со штатива. То он мне мешает. И покажу. Вот пылищик, конечно, на экране. Видите, да? 1 терабайт определился. Вот это вот я пытался прочитать, не знаю, как по-английски читается. Ну все, осталось установить. Устанавливать я устанавливаю всегда Linux, во-первых. Magos Linux, который на основе российской системы ROSA. Устанавливается быстро. Готовится диск. Потом, то есть вообще с флешки запускается, он виртуальный, да, ну то есть с флешки готовится диск, копируются файлы туда просто, и один скриптик за секунду устанавливает всю систему. Параллельно буду Windows устанавливать для банковских некоторых приложений белорусских, он необходим. Поэтому я, наверное, даже сниму отдельный ролик по этому тему. Может, кому-то интересно будет, как я это делаю, потому что там, если сначала установить Linux именно, а потом Windows, есть свои нюансы постановки Windows, поэтому я думаю, фокусировка все слетает. Я думаю, что это будет интересно и сделаю отдельным роликом. Так, что же у нас с кулером? Давайте мы его... А, блин, телефон придется ставить, потому что одной рукой я
Так, выключился. Одной рукой без крышки я не хочу тягать. Давайте мы... Вроде бы тихо работает. Ну, это еще не показатель. Так, соберем сначала, и потом я еще покручу его по-разному. Ну, в принципе, не знаю, паузу стоило ли оставить. Сборка ничем не отличается. Интересно, неинтересно. Инвестиционный номер. Я себе на фирму его оформил. Так, ну что, здесь 3 самореза. Самореза, болта, винта. Как их лучше называть? Не те. Я уже уже косяк. Вот эти черненькие побольше. Я просто уже, сейчас скажу, почти 3 ночи, поэтому я так немножко уже думаю. Но SSD-шник мне нужен на другой комп для тестов, который у меня основной, стационарный. Поэтому решил не откладывать ремонт с ноутбуком, который, в принципе, я уже... Ну, мне для поездок и как бы в ближайшее время он не нужен. Кстати, вот компьютер не уснул. Я закрыл крышку. Слышится тихо, в принципе, работает кулер. Пока что. Надеюсь, что смазка, в принципе, его и спасет. А надолго, ненадолго, это вопрос отдельный. Заодно вам буду отчитаюсь, скажем так, да. То есть менять, если я новый закажу, пока этот не полетит, я не буду. Это мы будем... Так, вот на что вот эти клеить, я не знаю, тут клей такой не очень, не ахти. Даже, если честно, не знаю, пока приклею так, если они будут клеиваться. Может быть, в комментариях напишите, на что вы клеите. Ой, блин, тут... Вот у меня, который был отклеившийся, он вообще весь грязный, его надо пылище. У меня есть спиртик. Ватные диски. Не спиртик, здесь такая жидкость 90, в принципе, сколько там процентов спирта, вроде бы как и есть. Пробуем оттереть. Хотя не особо оно и подается. Нет, подается. Вместе с клеем даже частично. Ну вот, клей он чуть частично остался. Подскажите, пожалуйста, какой тут можно такой клей, чтобы можно было потом вот снять. Ну вот, почистил, вроде липкий стал, пока присобачу этот. Ну что, давайте посмотрим. Слышите, работает. По-всякому кручу. Ну, смазка помогла. Удивительно. Все, не шумит. Вот, он включен, как видите. Интересно, очень. Так я говорю, ноутбук я не ремонтирую, но такой простой ремонт не ожидал. Так, все, спасибо за внимание.
Если будет интересна установка Linux, Windows, и параллельно я, наверно, расскажу, почему я пользуюсь Linux, а не Windows как основной системой, то смотрите ближайшие ролики. Также ремонт по большому компьютеру будет в ближайшем ролике. Поможет ли SSD-шник этот снятый или проблема, ну, там будет и симптомы показаны, и другая проблема. Все, лайки, подписки и до новых встреч.